То 9 лютого на базі спортивно-оздоровчого комплексу пройшов відкритий чемпіонат міста з плавання. Метою змагань є сприяння розвитку плавання в місті жовті води, популяризація оздоровчого та спортивного плавання, залучення молоді та населення до занять спортом, формування збірних команд для участі у всеукраїнських змаганнях та галузевих спартакіадах. Змагання є особисто командними та входять у програму Спартакіади міста. Особистий залік здійснюється серед вікових груп. У програмі змагань виступ юних спортсменів секції плавання, яка поступово збільшує кількість своїх учасників. Цього дня багато спортсменів та вболівальників зібралися у басейні, щоб взяти участь у змаганнях та підтримати учасників. Докладніше про змагання нам розповів начальник відділу фізкультури та спорту Володимир Ніколаєв сьогодні 9 февраля. в городе Желтые воды проходит открытый чемпионат города по плаванию. На сегодня у нас самое большое количество участников за последние годы. Уже бассейн наш сразу не может вместить всех участников. И это очень приятно. В 2012 году в городе открылась секция плавания. Тренер Саенко Алексей Николаевич набрал первых юных спортсменов, и сегодня у них первое соревнование. Пять заплывов юных спортсменов сегодня участвуют в наших соревнованиях, что очень радует, потому что этот вид спорта у нас был в советское время с хорошими традициями. Были мастера спорта, мастера спорта международного класса, заслуженные тренера России и Украины работали у нас в бассейне. И сегодня, я бы сказал так, возрождение плавания в городе Желтые воды. Вот сегодня 9 февраля, это возрождение плавания. Также огромное количество участников предприятий города. Сегодня проходит также спартакиада города. Очень многие предприятия выставили своих участников. И активный образ жизни, связанный с физической культурой, все больше и больше популяризируется в желтых водах. Владимир, а сколько лет самому маленькому участнику? Сегодня самому маленькому участнику 8 лет. И, и это не один участник, их несколько. Как бы, очень приятно, что уже в таком маленьком возрасте дети наши участвуют в соревнованиях. Также, я думаю, уже все помнят, что дети третьих-четвертых классов у нас проходят обучение плаванию. Это тоже был один из шагов, который Впоследствии привел к секции плавания. Но это очень приятно, что и городские власти поддерживают, и власти Восточно-Горного обогатительного комбината поддерживают эту идею. Підтримали змагання измагания сплавания и члены организации «Молодые регионы». Детальніше голова организации Валентин Корнет. Сегодня данное мероприятие проводится для поддержки развития спорта молодежи в городе. При поддержке Минского головы Анатолия Кузьменко наша организация стремится к развитию данных мероприятий. Мы хотим, чтобы наша молодежь занималась и отправлялась в нужное русло, которое стремится к развитию не только духовного, но и физического роста над собой. Я хочу пожелать всем спортсменам сегодня удачи, чтобы они достигали своих целей не только на уровне городских мероприятий, но и на уровне Украины и чемпионатов мира. Наша организация при поддержке партии регионов сегодня предоставляет ну, призы для детей возрастом до 15 лет, которые будут сейчас в данный момент заплывать в первом туре. Вот. Значит, мы являемся и помощниками, и организаторами данного мероприятия. А вот. какие призы можете Значит, призы в виде, вы увидите уже, как мы будем награждать, это будут с нашими эмблемами, блокноты, ручки, сладости и грамоты с медалями. Так что, я думаю, детям будет очень приятно получить это все в подарок. А участники вашей организации занимаются спортом, плаванием? Да, сегодня участвует Волков Алексей в заплыве с взрослыми. Он будет соревноваться на дистанцию 100 метров. И я думаю, что наша организация тоже выиграет. Сегодня что-то и получит.